друзья! Сегодня у нас в гостях представители различных организаций. Мы должны сегодня, они приехали с такой миссией, чтобы довести до населения нашего района, до сельхозтоваропроизводителей, какие услуги предоставляются государством, какая возможность для наших сельхозтоваропроизводителей для развития сельского хозяйства, частного сельского хозяйства, ЛПХ, КФХ, наши сельхозпредприятия и так далее, и так далее. Ну, я думаю, наши гости сами скажут об этом. У нас в гостях Шорина Татьяна Львовна, заместитель директора Россельхозбанка, Папандопола Владимир Михайлович, заместитель начальника отдела по работе с клиентами малого бизнеса и микробизнеса, Гаджиев Магомед Расул Магомедович, директор Ревсоюза Юг-Агроконтроль, Магомедов Джамалдин Ахмедович, руководитель Центра компетенции ГАО Институт Агропрома. Я попросил бы вас, чтобы, если у вас, конечно, будут вопросы, в таком диалоге, диалог у нас должен состояться, вопросы, ответы, но я думаю, в первую очередь мы дадим нашему заместителю начальника управления сельского хозяйства. Проходите, Саид Алексеевич, сюда проходите. Вкратце информация, может быть, он даст по ситуации, да? Давайте. Уважаемый президиум, уважаемые участники совещания, в агропромышленном комплексе района функционирует 27 сельхозпредприятий, 47 КФХ индивидуальных предпринимателей, более 21 тысячи личных подсобных хозяйств, 2 СПОКа и ассоциации виноградарей. Совместно с главами сельских поселений, руководителями хозяйств всех уровней собственности проводится работа по совершенствованию агропромышленного комплекса, внедряются интенсивные технологии, закладываются традиционные суперинтенсивные сады. Ежегодно в районе до 250 гектаров сельхозугодий отводится под закладки новых многолетних насаждений, посев зерновых производится на площади более 2200 гектаров. Проводятся мероприятия для создания сельхозтоваропроизводительных условий работы. В районе функционирует филиал Россельхозбанка МТС КФР, который механизирует условия сельхозтоваропроизводителей. Для бесперебойного обеспечения сельхозтоваропроизводителей поливной водой филиала ФГБ Минмелеводхоз проведены мероприятия, направленные на ремонт и реконструкцию мелиоративных систем. Завершено строительство второй очереди Кировского канала, который позволяет орошать, условно орошая землю, пригодные для закладки садов, площадью более 2500 гектаров. Реализуется долгосрочные программы по возрождению приоритетных отраслей сельскохозяйства, предусматривает привлечение финансовых средств из федерального, республиканского бюджетов, так и частных инвесторов в сельскохозяйственное производство. В результате принятых мер наметится тенденция устойчивого развития приоритетных отраслей сельскохозяйства. За 2016-2018 годы посажено 677 многолетних гектаров многолетних насаждений. Объем производства продукции растениеводства составила 2 миллиарда 191 миллион рублей. Увеличится валовое производство основных видов продукции. Под урожай 2019 года посеяны зерновые на культуры 2361 гектар. В настоящее время идет уборочная кампания. Успешно развивается районная отрасль садоводства. С учетом посадок 2018 года площадь садов составляет 3395 гектаров, в том числе подносящие 2698 и молодые 557. Из них 143 гектара по интенсивным технологиям, посаженные в 2015-2019 годы. Поэтапное вступление в плодоношение новых садов способствует ежегодному увеличению валового сбора плодов. В 2018 году собрано 18 560 тонн плодов, что на 6% больше, чем в прошлом году. Руководство района нацелило внимание сельхозтоваропроизводителей на интенсивное развитие отрасли. Темп интенсивного садоводства в районе позволяет в перспективе увеличить валовый сбор плодов в 5-6 раз. В результате реализации инвестиционных проектов в отрасли садоводства создан ряд высокоэффективных сельскохозяйственных предприятий, точек роста, как ООО «Члар», ООО «Полоса», «Восход», ООО «Садовод», КФХ «Бабаев», индивидуальный предприниматель Магомедов, Батманов и другие. В текущем году ООО «Полоса» продолжает свою реализацию проекта «Сталь сады» по закладке высокоурожайных садов.
на площадь 1700 гектаров со сметной стоимостью более миллиарда рублей. Инвесторам принимаются меры по инфраструктурному обеспечению инвестпроекта. Проведена линия электропередач, установлена трансформаторная подстанция, построена гравийная автодорога протяженностью 7,5 километров. В 2019 году планируется начало строительства продохранилища на 50 тысяч тонн. Стабильно развивается и виноградарство. Площадь виноградника в районе составляет сейчас 1685 гектаров. На больших площадях перспективными сортами произвели посадку в новообразованные предприятия Агродербент, Реяр, Гюльгировоц, Зардиан, СПК, Заря, КФХ, Амер и другие виноградарческие хозяйства. За последние 5 лет новые виноградники посажены на площадь 740 гектаров. С каждым годом увеличится производство винограда. Если в 2010 году в районе производили более 3000 тонн, то в 2018 году производство винограда достигло до 10 774 тонны при урожайности 100 центнеров. Отдельные крупные хозяйства за счет внедрения интенсивных технологий собрали с каждого гектара по 130 центнеров. А КФХ Ахмедова, Нариман, Алафердиев, Бремов получили по 165 центнеров гектара винограда. В 2019 году ожидается свыше 12 800 тонн винограда. На землях сельского поселения определена инвестиционная площадка площадью 20 гектаров для строительства крупного тепличного комплекса. Созданы и продолжают создаваться новые предприятия, которые готовы вкладывать инвестиции в отрасль животноводства. Отрасль развивается как за счет грантополучателей, так и за счет инвесторов. На участке ЭЛАР площадью 500 гектаров, на участке 770 гектаров организованы инвестплощадки по развитию животноводства. Определенные инвесторы ведутся работы по реализации проектов инфраструктурного обеспечения площадок. Наши хозяйства все участвуют в программах, которые действуют в республике. Сельскохозяйственные предприятия, фермерские хозяйства в 2015 году получили поддержку в сумме 27 миллионов. В 2016 году получили 298 миллионов. В 2017 году 108 миллионов. И в 2018 году получили 56 миллионов 401 тысяча рублей. Но это субсидии, а Да. банковская поддержка какова? Банковская поддержка, вот, Вильгельвоцк, примерно, получил, взял кредит на сумме 7,5 миллионов рублей на приобретение сельскохозяйственной техники. Вот они посадили там виноградники. Радшовцу посадили, взяли кредит на 5,7 миллионов рублей на приобретение техники. Тоже пустили эти деньги на производство. Общество ограниченной ответственности «Горец» 5 миллионов кредит получил на реконструкцию фермы. Одна ферма реконструирована сейчас. До 2013 года выдавались кредиты на развитие личных подсобных хозяйств. С 2013 года мы не получаем. Сейчас мы получаем, наши сельхозтоварные личные подсобные хозяйства получают пенсионный кредит и потребительский кредит. Грантовая поддержка какова? Гранты, да. Гранты получили в 2013 году 6 человек по начинающим фермерам. В 2014 году 5 человек получили. В 2015 году 4, в 2016 году 8 и в 2018 году 2 начинающих фермера. В этом году подготовили 5 документов. Материал, да. А по семейным фермам Манатьела получила, Ахмедова получила, Фазила получил, Хадыр. И в этом году еще один получил. В чем проблема? Почему мало участвуют наши сельхозтоваропроизводители в государственной поддержке? Как вы думаете, каковы проблемы? В чем? С какими трудностями сталкиваются наше население, наши сельхозтоваропроизводители? Вам как кажется, работать непосредственно? Да, но, видимо, усложненный документов много не требует. Документов много требует и какие-то, по моей информации, Россельхозбанк сейчас требует залог земельной площади, где-то за Дербентом какой-то сумму. Вот где-то такие. Ну, то, что вы
Вы точно знаете, да? Ну, Еще какие проблемы, как вам кажется? ну, проблем по... Вообще, наше управление сельского хозяйства работает здесь на контакте с филиалом Россельхозбанка в районе? Мы работали. Вы доводите до населения, какие условия поддержки, как можно, что есть, какие кредиты, процентная ставка и так далее, и так далее. Но у нас работники занимаются этим расселением. Наши главы сельских поселений знают? Знают, конечно, знают. Знать-то все знают, но не хотят вот как-то, чтобы... Все понятно. Есть вопросы еще? Пожалуйста, Татьяна Львовна, заместитель директора Россельхозбанка. Так, ну, с чего начну? Для начала, наверное, многие уже знают, что в 2019 году произошла практически полная смена руководящего состава Россельхозбанка, как в офисе в Махачкале, так и на всех местах. Больше 70% руководящего состава было сменено. Сейчас как бы принялись за младший состав. С чем это было связано? Ну, наверное, с катастрофичной коррупционной составляющей, которая была в банке, с катастрофическими убытками, которые составили больше 15 миллиардов рублей по кредитованию сельхозтоваропроизводителей. С этого года изменена политика по работе, мы ввели антикоррупционную политику. В каждом офисе у нас есть контакты как Москвы, так и Махачкалы, в том числе мои личные контакты, для доведения информации о любой коррупционной составляющей при кредитовании, как физических лиц, так и юридических лиц. Это то, с чего мы начали. По поводу кредитования, если говорить, да, я соглашусь, что в 2018 году Россельхозбанк в связи со сменой руководящего состава практически выпал из кредитования, из процесса кредитования, потому что старый портфель проблемной задолженности слишком катастрофичный, и нам нужно было решать, что делать с ним. Сейчас мы начали процедуру уже поиска клиентов. Мы создали с министром сельского хозяйства рабочую группу и выезжаем в каждый район вот на такие совещания с представителями Минсельхоза, чтобы донести информацию по кредитованию. Если говорить о кредитовании, что существенно изменилось вот в этом году? Мы с первостепенности залога, который раньше был, ушли на первостепенность финансовой отчетности. То есть для того, чтобы выдать кому-либо кредит, мы оцениваем сначала финансовое положение заемщика. Смотрим вообще, есть ли финансовая отчетность, есть ли уплата налогов, зарплаты, есть ли движение по расчетному счету. И то, залог для нас второстепенен. Почему мы это сделали? Потому что, к сожалению, тот залог, который сейчас у меня есть на балансе, из-за по просроченным кредитам, я не могу реализовать. В большей части этот залог принадлежит тому или иному району, он имеет национальность, и продать его другому лицу, не жителю данного района, я практически не могу. Уже не говоря о мелиоративных системах и так далее, о скот, которого нигде нету, ну и всему подобное. Поэтому залог для меня сейчас второстепенен. Кроме того, мы работаем сейчас с корпорацией МСП, которая готова на отсутствующий у вас залог давать гарантию. То есть, если вашего залога не хватает, они дают нам гарантию, и мы выдаем кредит. По поводу финансовой отчетности. Мне очень многие говорят, что да, большой комплект документов. На самом деле, комплект документов в каждом банке одинаковый по кредитованию. Есть требования, утвержденные Банком России по кредитованию юридических лиц, и мы их полностью соблюдаем. Это ваша обычная финансовая отчетность. Проблема только в том, что ее практически ни у кого нет, либо она равна нулю. Мы провели оценку того, почему были отказы 16, 17, 18 год, насколько были они правомерны или неправомерны в кредитовании. 30% отказов – это клиенты, которые приходят уже на стадии банкротства. То есть, когда уже организация подала на банкротство, и у нее колоссальные финансовые проблемы. Это стоп-фактор по кредитованию в любом банке России. А вторая проблема – это отсутствие финансовой отчетности, либо отрицательное финансовое положение. То есть, когда у вас по отчетности официальные убытки, чтобы не платить налоги, скорее всего, вы приходите за кредитом. К сожалению, дать не могу, потому что ваша прибыль должна покрывать проценты по кредиту. Если прибыли нет, я не могу понять, из чего вы будете платить кредит. И третья проблема, катастрофичная, это проблема с кадастровым учетом залога. Она очень сложно решаемая,
несколько кругов ада нужно пройти, чтобы исправить эти кадастровые учеты. У вас здание может стоять там по кадастровому плану, земля находиться вообще рядом где-то с морем. То есть вот эти все накладки по кадастровому учету, к сожалению, мы в залог такой взять не можем. Это нарушение. Это вот 3 основные причины, почему мы не даем. Почему я еще не даю? Каждый день ко мне приходит 1-2 сельхозтоваропроизводителя с фразой, сколько можно вытащить. Вот вытащить нельзя вообще. Больше можете не приходить ко мне с такими вопросами. Таких клиентов много. Вот, все, банк перестроился, вопросов, сколько можно вытащить, быть не может. Чтобы что-то Вытащить получить, это как? Ну, так, войти, пойти и выйти, и забыть. Как раньше выдавали, да, и как раньше получали. Примерно вот так. Раньше откатывали, да? Но Ну, войти да, вот и это выйти не было. типа такого. Да, типа такого и было. По поводу кредитования ЛПХ. Мы закрыли эту программу, потому что просрочка по ней составляет больше 80%, то есть все ЛПХ больше 80% кредитов невозвратно. И, скорее всего, возвратно уже не будет. ЛПХшникам мы предоставляем пенсионные и потребительские кредиты, если они соответствуют нашим условиям, пожалуйста, можете брать их. По поводу документов. Мы не зря здесь начали сотрудничество с Центром компетенции Минсельхоза, сейчас Джамал все расскажет, потому что они готовы помогать в оформлении соответствующей документации, которая нас устроит. Особенно если это инвест-кредит, и там нужен бизнес-план. Потому что бизнес-план на одной бумажке меня не устраивает. Это не бизнес-план, это бумажка, которая скачана из интернета, и вы к ней отношения никакого не имеете. Мне нужен реальный бизнес-план, чтобы я видела, что вы понимаете, что вы планируете делать, какая деятельность, какие риски, какие форс-мажоры могут быть, чтобы все было просчитано. С мая месяца мы начали выездные заседания, сейчас у нас, наверное, в проработке около 20 заявок от крупных сельхозтоваропроизводителей, мы готовы дальше работать. Единственная у нас проблема, обычно заявки все подают, а потом как-то финотчетность до нас донести не могут. Вот, как бы заявку подали, и что-то как-то все ждут, не знаю чего. Вот. Желательно, если вы подаете заявку, значит мы плотно начинаем с вами работать, потому что для нас это тоже время, и для вас это время. Чтобы не получилось так, когда вам срочно нужны будут деньги, а осталось 5 дней, мы за 5 дней, к сожалению, кредит сейчас выдать не сможем. Нам нужно оценить ваше финансовое состояние, изучить ваш бизнес-план, проектно-сметную документацию, если она есть, и принять решение. Для этого нужно время. Это что касается кредитования. Теперь очень больной вопрос, который многие заметили, кто обслуживался в Россельхозбанке, это выдача налом. Мы практически в этом году перестали выдавать наличными денежные средства. Сделано это было целенаправленно по жесткому предписанию Банка России, а также жесткой просьбе главы Республики Дагестана. Мы выдаем сейчас не больше 10% от оборотов за месяц, но при этом по индивидуальному запросу мы готовы увеличивать выдачу нала. Мы изучаем вашу деятельность, если мы не видим сомнений, мы увеличиваем объем выдачи нала для вас конкретно по вашему заявлению. Такая практика у нас есть, в том числе она есть и в Касымкенте. Почему ограничили нал? Потому что Банк России, наш контролирующий орган, большую часть операций с налом по Дагестану признает сомнительной. Если банк превышает норму сомнительных операций, он идет под закрытие. У нас было 2 варианта развития событий: либо закрыть дагестанский филиал, потому что он полностью нарушил закон 115 ФЗ, либо сократить количество сомнительных операций. Мы пошли по второму пути. На что мы хотим обратить внимание при ведении счетов, которые сейчас начали массово блокироваться. Значит, на что обращает внимание банк и почему? Есть методические указания Банка России, они в открытых источниках информации, где четко прописано, при каких случаях банк обязан заблокировать счет, так как есть сомнения в деятельности организации. Именно по этим методическим указаниям мы работаем. Что это такое? Отсутствие налоговой нагрузки. То есть налоговая нагрузка, когда по счету менее 1% от оборота. Банк берет такого клиента под сомнение, изучает и в случае необходимости блокирует счет. Отсутствие выплаты заработной платы в соответствии с теми объемами, которые есть у организации. Если организация миллиард оборот, а работает свой генеральный директор и главный бухгалтер в организации, у банка вопрос, что они делают и где все остальные работники, которые должны быть в рамках этого бизнеса. Это второй момент, на который мы обращаем внимание. Третий момент – это отсутствие безналичных операций по счету. Оплата коммунальных платежей, оплата аренды, оплата ГСМ, оплата воды и всего остального. Также мы обращаем внимание. Ну и четвертое. Когда банк запрашивает документы, вы начинаете судорожно их готовить,
задним числом, обычно возникают ошибки. И если мы видим, что документ сварганен только что, несоответствие дат, суммы, всего остального, это признание предоставления банку фиктивных документов, 100% блокировка счета по решению Банка России. Поэтому желательно, если вы снимаете нал, даже если мы вам увеличили объем снятия нала, по всему налу у вас должны быть подтверждающие документы, куда этот нал пошел. Закупочные акты, товарные накладные, расписки, то есть все, что может подтвердить, куда пошел нал. Потому что банк обязан запрашивать документы по выдаче нала. Это наша обязанность. Ну, тут, наверное, основные моменты. А теперь по поводу блокировки счета. Если у вас заблокировали счет, что делать? Первое-наперво узнать, был ли запрос о предоставлении документов. Если запрос был, предоставить все, что запросили. Теперь, если банк, несмотря на всю вашу переписку с банком, не отказывается разблокировать счет, введена процедура Банком России по пересмотру решений коммерческого банка. Что вы делаете? Вы получаете от коммерческого банка официальный отказ в разблокировке счета и пишете претензию соответствующую в Банк России. Банк России в течение месяца ее рассматривает вместе с вашими документами и принимает решение, разблокировать счет в коммерческом банке или нет. Поэтому сейчас у вас появилось право на апелляцию. Можете им воспользоваться, особенно у кого крупная организация и кого больно ударяют блокировки счетов. Такая процедура введена. Многие о ней не знают, но она есть. Вот, по блокировкам счетов также вы можете, в принципе, если есть какие-то проблемы, мы сейчас в индивидуальном порядке в скоростном режиме рассматриваем причины блокировки, отставим даже перед Банком России многие организации. Пожалуйста, обращайтесь, мы готовы будем помочь, пока вот у меня отдел по финмониторингу находится в Махачкале. На что хочу обратить внимание, это 100% блокировка счета. К сожалению, Банк России обязывает организации проверять своих контрагентов. Есть правило такое: знать своего контрагента. О чем это говорит? Если ваш контрагент, которому вы продали какую-то продукцию, находится в черном списке Банка России, в стоп-листе, вы автоматом попадаете в этот список. Это самая большая проблема у всех сельхозтоваропроизводителей, потому что вы продали, откуда-то мелкий безнал получили, а организация в черном списке. Чтобы этого не было, в любом банк-клиенте нашего банка и другого банка есть так называемый светофор. Каждый контрагент подсвечивается цветом, зеленым или красным. Если контрагент подсвечен красным цветом, значит он находится в черном списке Банка России. С ним работать по безналу нельзя. У вас будет 100% блок. Поэтому на это тоже обращайте внимание. Это требование Центрального банка. Вот. Ну, наверное, это все по ведению счетов. Сейчас я передам слово, наверное, сначала Джамалу, Центру компетенции, а потом Володя коротко расскажет о вот этих о льготном кредитовании под 5% Минсельхоза, какие условия, какой залог, потому что сейчас прозвучала информация о залоге, она некорректная. Мы много что берем в залог, и не обязательно землю в Дербенте, она вообще там не нужна, у него уже есть ее очень много, я вам тоже ее могу продать с баланса. Вот, поэтому Володя что-то подробнее потом расскажет о кредитовании. Магомедов Джамалдин Ахмедович, руководитель Центра компетенции ДГАУ Института Агропром, Министерство сельского хозяйства и продовольствия Республики Дагестан. Пожалуйста. Уважаемые коллеги, вот, как сказала Татьяна Львовна, значит, она, в принципе, озвучила сейчас большое количество вопросов, которые у Россельхозбанка возникают к сельхозтоваропроизводителям. Вот, и действительно они очень сложные. И думаете, как его решать и каким образом войти в этот банк. Вот мы тот орган, с которым туда можно войти. И решать эти проблемы или, значит, не проблемы, наверное, скорее всего, а решать тот объем работы с подготовкой того пакета документов, который, значит, по требованиям банка сельхозтоваропроизводитель должен подготовить. Вот эту часть, вот этой частью работы занимается Центр компетенций. То есть наша задача – это помочь сельхозтоваропроизводителю при подготовке, получении им государственной поддержки, грантов, субсидий, кредита, лизингового продукта, всех форм государственной поддержки.
Это наша задача. Значит, центр компетенции, он только в этом году создан. Значит, это такая федеральная программа, она работает по всей стране. Вот. Мы финансируемся с федерального бюджета. Вот. У нас вот такой стандарт, значит, требований, согласно которого мы работаем. Значит, мы плотно работаем с Министерством сельского хозяйства и с Федеральной корпорацией развития малого и среднего предпринимательства. Вот. Значит, находимся мы, значит, у нас 3 офиса. Первое – это Министерство сельского хозяйства, это 4-й этаж, 46-й кабинет. Это по Доходаева 4, там основные специалисты сидят. И на площадке Аграрного университета, значит, там у нас кабинет. То есть вот как бы в 3 местах сидят наши специалисты. Контактные телефоны мы вам дадим. И как бы с самого начала хочу как бы вот такое предложение. Вот, на значит, базе вот вашего управления сельского хозяйства, если вы дадите нам контактное лицо, мы бы хотели предложить создание у вас тот центр развития кооперации, да, чтобы у нас была такая живая связь в этом плане. Значит, вплоть до того, что каждый сельхозтоваропроизводитель может звонить, спрашивать. Да, вот у него такой вопрос. Буквально, если мы не дадим вам сразу в течение там, часа другого ответ, мы дадим вам его на завтра. То есть возможность ответить на ваши вопросы у нас есть. Теперь, если перейти к государственной поддержке. Мы знаем, вот я как бы записывал, у вас, значит, какое количество по грантовой поддержке вы получили. Значит, такая синусоида, то меньше, то больше, это в принципе, как бы сказать, как у всех. А вот по субсидиям я смотрел, у вас как бы с 2015 года до 2018 года такая, значит, падение идет. То было 108 миллионов в прошлом году, а в 2015 году 200 с лишним миллионов. 17 108, 17 56. Так. Если я ошибся, это наоборот хорошо. Если ваша синусоида идет наверх, то Наоборот что? идет. Да, значит, Динамика отрицательная. вот. Я просто увидел из доклада, что динамика действительно отрицательная, как бы сказать, а динамика должна быть положительная в этом плане. И как бы причины, которые, значит, это можно как бы найти 1000 причин, да. Но начнем как бы с того, что в первую очередь это те требования по порядкам, которые выдвигает Министерство сельского хозяйства при выдаче тех или другой государственной поддержки. Действительно, они сложные, но невозможного ничего там нет. Вот. И наша задача в этом плане вам помочь. Начинающий фермер. Мы знаем, что это до 3 миллионов рублей. Семейная животноводческая ферма, мы знаем с вами, что это до 30 миллионов рублей. Сельскохозяйственная потребительская кооперация до 70 миллионов рублей. И еще в рамках сельскохозяйственной потребительской кооперации есть новый продукт, который он только в этом году начинает работать. Это агростартап до 4 миллионов рублей. Очень интересный продукт. И вы знаете, все шансы в этом плане участия есть у всех. Я вам сейчас расскажу, как этот продукт работает. Значит, вот он, СПОК, члены СПОК. Мы знаем, что это юридические лица, два юридических лица, и остальные физические лица, их может быть бесконечное количество. И то физическое лицо, ЛПХ, хочет реализовать проект в рамках работы этого СПОК. Если он хочет реализовать этот проект, он его готовит и предоставляет документы в конкурсную комиссию. Он может получить до 4 миллионов рублей. По сути, это та же самая программа «Начинающий фермер», но там только до 3 миллионов, а тут 4 миллиона рублей. И только после того, как им подтвердят, что он прошел, он в течение 15 дней может зарегистрировать КФХ в рамках работы этого сельскохозяйственного потребительского кооператива. У вас в районе 2 сельскохозяйственных потребительских кооператива.
Вот, значит, я очень бы хотел, как бы сказать, мы там потом с начальником управления сельского хозяйства еще свяжемся, насколько они работают. Значит, это СПОК на бумаге или СПОК в действительности. Вот, и какие перспективы в этом плане открываются. Вообще у нас в республике все мелкоконтурные хозяйства. И СПОКи – это в принципе одна из форм, которая может дать нам определенный толчок к развитию. Согласно национального проекта, 19 миллиардов рублей на 6 лет на развитие сельскохозяйственной потребительской кооперации. Значит, и эти средства, в принципе, могут работать. Только 6 или 7 видов поддержки для сельскохозяйственной потребительской кооперации. То, что грант до 70 миллионов, я рассказал. До 15% субсидия на единицу произведенной и закупленной у членов СПОК продукции. До 50 миллионов рублей, до 50% возмещения части затрат на оборудование и технику, которую СПОК закупил. Агростартап, сказал, до 4 миллионов рублей. Льготные кредитования по линии Россельхозбанка, по линии корпорации МСП. Корпорация МСП предлагает целый ряд кредитных продуктов. Значит, там они абсолютно разные. Значит, я потом эту информацию вам дам. Значит, по агролизингу она дает. И еще самое главное дает, если у вас есть хороший проект, она дает до 70% залога. Она дает, значит, как бы сказать, представляете, они дают до 70%. Наш республиканский гарантийный фонд дает до 15%. И получается, что у вас там 10%, 15% вашего залога будет, и вы можете реализовать свой проект, получив, значит, с этими кредитными залоговыми ресурсами вы идете, к примеру, там, в Россельхозбанк, предоставляете им, значит, свой бизнес-план и этот залоговый ресурс, и вы можете защитить свой проект. То есть такие возможности. Возвращаясь как бы к сельскохозяйственной потребительской кооперации. Значит, если, когда вообще кооперация возможна? Первое, когда люди верят друг другу, и когда они верят государству. Вот два фактора, которые в принципе дают возможность как бы объединяться. Значит, вообще де-факто эта кооперация существует, но она в тени. Там вот люди скооперировались, кто-то там, значит, удобрения возит, кто-то там персики возит, кто-то там что-то делает, работа идет. Значит, но нужно, чтобы вы вышли из тени, и значит, вам нужно понять, что есть определенная мотивация, ради которой можно выйти из тени. Мы с каждым с вами готовы работать индивидуально, рассказать. Действительно, вообще в механизме кооперации, пока ее как бы не понимаешь, там вопросов очень много. Но в принципе ничего сложного там нет, и мы готовы в этом плане с вами работать. Спасибо. Ну, в принципе, все, да. Да, значит, при получении государственной поддержки, значит, оформлении документов на гранты, субсидий, в первую очередь у сельхозтоваропроизводителя возникает главная проблема – это восстановление бухгалтерского учета. Центр вам окажет в этом плане поддержку. Консультация, значит, по бухгалтерскому учету, юридическую поддержку, по учредительным документам, по составлению бизнес-плана. Значит, мы дадим вам все рекомендации по проектно-сметной документации. То есть все вопросы, которые у вас могут возникать в этом плане, то есть консультации мы вам дадим.
Где-то вы поддержку получите там, прямо в центре, да. А есть, конечно, те виды услуг, которые мы, в принципе, не оказываем по тому, что это та или другая работа, это некая интеллектуальная составляющая, но мы вам дадим рекомендации. Значит, да, и потом не только рекомендации, мы дадим оценку той части услуги, которые вы получили в тех или других органах. В принципе, Спасибо. все. Спасибо. Так, вопросы потом. Сейчас. Так. Я хотел бы вам сейчас... Владимир Михайлович Папандополо, заместитель начальника отдела по работе с клиентами малого бизнеса и микробизнеса. Тоже Россельхозбанк. Уважаемые коллеги, я хотел бы остановиться на льготном кредитовании сельхозтоваропроизводителей. С 2017 года действует льготное кредитование. Кредитование осуществляется под 5% годовых по следующим направлениям. На краткосрочное кредитование – это покупка семян, минеральных удобрений, ядохимикатов, ветпрепаратов, запчастей, кормов и приобретение скота для откорма. Данный кредит он действует от 1 до 1,5 лет. Значит, чтобы получить данный кредит, надо представить финансовую отчетность за год и иметь залоговое обеспечение. Значит, кроме этого, даются долгосрочные инвестиционные кредиты на приобретение техники и приобретение племенного скота. Данный кредит действует до 5 лет, тоже под 5% годовых. Залогом выступает приобретаемая техника и племенной скот. При этом надо иметь в виду, что если вы покупаете технику, вы должны заплатить из собственных средств от 15 до 20% покупаемого техники или оборудования. Значит, техника и оборудование должны быть куплены у дилеров или заводов-производителей. Значит, в отношении племскота, там ваша доля должна составлять 20%, и должно быть у племенных хозяйств куплено, которые племенные хозяйства работают более 3 лет. То есть, в принципе, эти вот условия, они, да, отчетность надо представить за последние 3 года. Теперь, что хотелось бы сказать еще тут. Вы должны понимать, что для того, чтобы получать кредит, надо быть клиентом Россельхозбанка. А то часто приходят люди, они говорят, мы имеем счет в Сбербанке, работаем в Сбербанке, но вот хотим получить кредит в Россельхозбанке. Ну, надо счет для начала открыть, и тогда уже начать работать. И иметь в виду, что в дальнейшем счета по работе надо переводить в Россельхозбанк. Второй момент. Вы должны тоже понимать, что все эти деньги, которые выдаются по кредиту, они выдаются только безналичным расчетом. То есть вы должны представить контрагента, у которого вы покупаете или технику, или скот, или корма, или минеральное удобрение и так далее. И на его счет вы должны перечислять деньги. Деньги налом никто давать не будет. Это вы должны иметь. А то люди некоторые приходят, мне говорят, надо вот деньги получить наличкой. К сожалению, у нас там сейфа нету рядом, поэтому оттуда вытащить деньги нельзя. Они закончились. Да. Потом, что касается строительства и реконструкции. На эти цели выделяется также реконструкция животноводческих помещений, выделяется кредит до 8 лет. При строительстве вы должны иметь в виду, что 25% ваших собственных должны быть средства и должны быть все разрешительные документы. Все разрешительные документы обязательно должны быть. Теперь по финансовым показателям. Первым делом, значит, вы не должны иметь никаких задолженностей перед бюджетами всех уровней при получении кредита. Значит, у вас по ранее взятым кредитам Россельхозбанке не должно быть просроченной задолженности ни по процентам, ни по кредитам. Не должно быть пролонгированной задолженности более 1 раза. И в целом должна быть хорошая кредитная история. Это касается фермеров, потому что некоторые из вас брали кредиты как ЛПХ, поэтому
там могут возникнуть вопросы, потом, если у него были проблемы с погашением кредитов, которые были взяты на ЛПХ. Потому что там это все сейчас отражается, и кредитная история, она как бы становится главенствующей. И следующий еще такой вопрос. Ваши показатели, они должны быть динамично расти. Я понимаю, что у нас сельское хозяйство, бывает и перепады, ну, такое есть одно условие. В принципе, пакет документов не такой большой, многие регионы его проходят, тем более сейчас мы работаем вот с центром компетенции, там есть квалифицированные специалисты, они помогут, если что, в сборе, введении финансовой отчетности и так далее. Ну, главное, чтобы вы не поддавались на уловку налоговой инспекции, которая говорит, дай деньги, говорит, а я тебе нарисую отчетность налоговой, и пишут вам 0, деньги взяли, и на этом закончили все вопросы. А потом, когда приходите в банк, а в банке уже с нулевой отчетностью уже кредиты не даются. Теперь еще я хотел бы сказать, что есть еще льготное кредитование для пищевой и перерабатывающей промышленности, АПК. Данные кредиты тоже даются по льготной ставке 8,5%. Если вот кредиты по сельскому хозяйству, они согласовываются с Министерством сельского хозяйства, как нашей республики, так и Российской Федерации, то здесь согласование идет с Министерством экономики. Значит, требования практически те же. Они дают на пополнение оборотных средств для пищевой и перерабатывающей промышленности по оборотным средствам от 1 до 3 лет, а на инвестиционные цели от 2 до 15 лет. То есть, видите, вилка такая уже более хорошая. Вот, и вот я так думаю, вот у нас тут есть крупное предприятие Рычалсу, вот такие условия должны их заинтересовать. Значит, на инвестиционные цели даются кредиты от 3 до 1 миллиарда, на пополнение оборотных средств от 3 до 100 миллионов рублей. То есть государство сейчас как бы идет навстречу по многим направлениям. Да, что? По садам тоже мы выделяем кредиты, ну, на закладку садов до 8 лет, закладка садов и виноградников. Значит, но там и вот я еще хотел бы сказать, значит, на пополнение на сезонные работы там льготный период крайне ограничен, до 3 месяцев, там, до полугода, больше не бывает. А по инвестиционным кредитам, скажем, на покупку, значит, техники, на покупку племенного скота, там льготный период по погашению основного долга 1 год. По реконструкции и строительству там до 3 лет льготный период. По садам тоже до 3 лет. Садам и виноградникам до 3 лет. Но по садам надо обязательно иметь проектно-сметную документацию на закладку сада разработанную. Поэтому без наличия проектно-сметной документации проект не будет рассматриваться. Вот такие вот основные. Потому что все остальное, значит, да, еще хотел бы сказать, что те, которые люди получают на растениеводство, они должны представить технологическую карту, забытую. Раньше мы все делали ее. Те, которые по животноводству, оборот стада, такие. Ну и те справки от ветеринарной службы, которые должны быть. Спасибо. Так, пожалуйста, вопросы. Управление советского хозяйства Гаджибалаева. Ну, в ходе повседневной нашей работы мы сталкиваемся с такими проблемами наших сельхозтоваропроизводителей. Ну, динамика района развивается положительно, но это не благодаря там банковским средствам или его слиянием, а идет за счет других источников. Потому что банк, чтобы получить в банке кредит, надо, вы ужесточили пакет документов, дисконт залога и так далее, и так далее. Вообще невозможно. Это КФХ, который работает, да?
он не понимает вот такие вещи. Надо упростить вот эту процедуру получения кредита, залоговую систему. Земля – это ценность, это недвижимость. Его нельзя заложить на нынешнем этапе. Я не говорю, что наш дополнительный офис там где-то чего-то, они отзывчивые профессионалы дела, но они ссылаются на нормативные акты регионального банка. Вот так, вот так. Еще один момент – это открытый счет. Чтобы открыть счет в отделении сельхозбанка, это надо уйма документов. Нет партнерских рычагов в дополнительных офисах, чтобы они параллельно работали с сельским хозяйством и так далее. Там пакет документов. Еще один момент. Комиссионные сборы возникают. У КФХ лежит месяц средства в банке. И когда он обналичивает или какие-то процедуры проводит, с него изымает большие вот эти градации банковской комиссии. Большие деньги. А нельзя его простить. Он месяц лежит в банке. Ваших. Вы им пользуетесь. А им вот такой момент тоже возникает. И еще один момент. Обналичивание средств. Раньше как-то было, субсидии получает вот этот КФХ, допустим, условно, 300 тысяч рублей. Это идет государственное, как бы, возмещение ранее произведенных затрат. И что же получается? 10% его обналичивают, и остальные говорят, переведите куда-то. В процессе, в самом этом, как сказать, процессе, и возникает, он должен с кем-то договориться, возникает элементы коррупционной составляющей, тоже возникают. Там оставим тоже чего-то вот так. Вы косвенно коснулись вот этого момента. Да. Вот такие вопросы обычно к нам тоже подходят, вот КФХ, вот такие вещи тоже возникают в ходе нашей повседневной работы. Давайте по очереди отвечу. По поводу открытия счетов, большой пакет документов. Лично 3 дня назад сверил пакет документов наших Сбербанка, один документ. Около 10 или 11 документов. Основные документы учредительные. О каком большом пакете документов идет речь, я не могу сказать. Единственное, что было у банка, и это я, принимаю, то, что с января где-то по апрель были большие задержки в открытии счетов, связаны было с полным изменением коллектива. Потому что люди, которые проверяли документы, фактически были уволены все. Сейчас полный набор, новый состав обновленный, сейчас у нас открытие счета занимает максимально 3 дня. Поэтому по пакету документов мне не очень понятно, какой большой пакет документов, потому что часть документов мы уже автоматически получаем вместо вас. Это из Росстата, кода статистики, это и выписку ЕГРЛ мы уже получаем самостоятельно. Основной дополнительный пакет документов, он один в один со Сбером. Это ваши учредительные документы и карточка с образцами подписей, и данные руководителя. Все, решение и приказ. Больше ничего. Поэтому здесь нам нужно разобраться сейчас отдельно. Скажите, какой у вас список документов. Здесь какая-то потеря коммуникации, мне кажется. Теперь по поводу комиссионных сборов. Комиссия за обналичивание денежных средств, точнее, обналичка – это незаконное действие, за снятие наличных денежных средств, примерные комиссии у всех коммерческих банков одинаковые. Что у Россельхозбанка, что у Сбербанка, что у Альфа-банка, что у Промсвязьбанка. У всех банков идет градация, чем больше снимаешь, тем выше ставка. В какой-то момент там, от 1 миллиона рублей и выше ставка может дойти комиссионная от 10 до 20% годовых. Это есть и в Сбербанке, и во всех банках. Единственное, что есть у Россельхозбанка, для КФХшников, для сельхозтоваропроизводителей, у нас льготное снятие налога. Как раз его в других банках нет. По поводу снижения комиссии. Его не будет, потому что комиссии в Россельхозбанке более чем рыночные. Нам тоже нужно за что-то жить и за что-то платить зарплату. Я, как и любой банк России, коммерческая организация, главной целью которой является получение прибыли. Некоммерческих банков на территории Российской Федерации не существует. Все банки – коммерческие структуры. И мне нужно окупать свою зарплату, свою аренду, связь и все остальное. У меня тоже есть расходы, тоже есть смета и прибыль. Это что касается комиссии. При этом для крупных игроков мы готовы рассматривать индивидуальные тарифы. В отличие от других банков у нас есть такая услуга. И для крупных игроков по бизнесу мы рассматриваем индивидуальные тарифы как за взнос налога, так и за снятие налога. Такой у нас момент есть. Но в целом комиссии по налогу мы снижать не будем. Они рыночные.
По поводу снятия субсидий полностью налом. Значит, это тема до 300 тысяч рублей, вот эти мелкие субсидии. Почему сейчас субсидии эти не снимались налом? Потому что Министерство сельского хозяйства совокупно с нами проверяет легитимность выданных ранее субсидий и проверяет полностью реестр. К сожалению, выявлена определенная мошенническая схема, совместная Минсельхоза и Россельхозбанка. Сейчас проверка заканчивается по ней, по каждому району отрабатывает отдельная структура. Как только она отработает и подтвердит, что все субсидии, которые пошли на счета, легитимны, мы начнем эти деньги выдавать вам полностью налом. Я думаю, что мы в этом месяце этот вопрос закроем. Сейчас просто проходит проверка, поэтому мы, к сожалению, пока налом эти деньги выдать не можем все. Я думаю, что в этом месяце проблема с выдачей налом полностью суммы субсидий не будет. Вот. И по поводу кредитования. Снижение требований по кредитованию, скорее всего, не будет по одной простой причине. Потому что большая часть сельхозтоваропроизводителей находится у меня в невозвратной просрочке. Из-за сниженных требований. ЛПХ полностью находится на просрочке, и взять мне уже с них нечего. Залоги либо утеряны, либо вообще никогда не принадлежали ЛПХ и КФХ. Я говорю о скоте, которые, когда Россельхозбанк проверяющий приходит, стоит у нас на поле. Как только Россельхозбанк ушел, каждая скотина пошла в свой двор. К этому КФХ не имеет никакого отношения. Это повально в каждом районе. Я ни одного еще скотину не нашла, которая моя. Особенно я прихожу, она 6 лет назад была 6-летней, сейчас я прихожу, она опять 6-летняя. Прямо уникальная ситуация какая-то. Поэтому все, что касается... Везде у нас просрочка колоссальная. Еще, кстати, в Сулейман-Стальске не так в просрочке сидит. Вообще Юждак, ну, отдельные районы Юждага, еще не совсем существенная просрочка. Поэтому снижения требований не будет. Пакет кредитования, пакет документов к кредитованию определен не нами, определен Минсельхозом. Это программа кредитования Министерства сельского хозяйства. Требования к залогу, к заемщику и к пакету документов – это программа, российская программа Министерства сельского хозяйства. Мы ее реализуем под 5%. Они полностью после нас проверяют пакет документов на наличие всех требований, соблюдение всех требований по этой программе. Программа находится в открытом источнике информации, вы тоже можете ее открыть. Мы ничего дополнительно не ужесточаем, мы идем по этой программе. Но облегчать мы не будем, потому что, к сожалению, за красивые глаза выдавать кредиты я уже не могу. У меня просто нет на это уже ни средств, ни возможности. Потому что мне нужно подтвердить, что клиент, который получил деньги, мне их завтра вернет, а не исчезнет. К сожалению, большинство готовы на банкротство своих КФХ, только бы не возвращать эти деньги. Но, к сожалению, ситуация сейчас такая. Я сейчас очень много чего банкрочу, вы даже представить на себе не можете, какое количество организаций сельхозтоваропроизводителей сейчас подлежат банкротству в связи с неуплатой кредита. Это старые игроки, это старые и ГУПы, и МУПы, и очень старые, известные всем СПК, Ну, сейчас стабильная банковская система в стране. Что проблема не в стабильности банковской системы, проблема в стабильности заемщика. Потому что многие заемщики... Мы не можем облегчить. Мы просим у вас финансовый отчет. Подождите. Мы просим у вас финансовую отчетность. У вас нет финансовой отчетности, как мы можем вас кредитовать? Мы кроме финансовой отчетности и документов по залогу ничего не просим. Татьяна Львовна, просто вы отметили Юждак. Я вот знаю наших сельхозтоваропроизводителей многих в лицо. Вот вы говорите, что 15 миллиардов похищено там где-то что-то. Уверен, что это даже 0,01% нету связанных ИСПОКи, ГУПы, МУПы по Сулейман-Стальскому району. Да, возможно, и по Южному Дагестану. Просто наш народ, он более законопослушный, более чтит закон. Нет, ну понятно, да. Но в любом случае по упрощению системы она должна быть в дальнейшем. Мы не можем просто упростить больше, чем мы просим у вас финансовую отчетность. Если ее нет, вы ее не сдаете в налоговую, что я у вас еще могу попросить? Наши друзья... По паспорту я не готова выдавать. Нет, понятно. Но наши друзья работают и за границей, они говорят, вот 3 дня, это вы упростили, сейчас ситуация поменялась, это 3 дня. А раньше целый месяц нужно было ждать, пока там открыть счет, получить деньги и так далее, и так далее. 3 дня. За 15, за 20 минут получает и статус, и все остальное. Нет, я не упрекаю вас, но тем более сейчас развит электронная документооборот, да, между всеми организациями. Ну, за счет это все этого можно будет. наладить. За счет этого будет улучшаться. Ну, 3 дня, чтобы
стать на учет, открыть счет, это очень много. Но До 3 дней, в зависимости от качества предоставленных документов. просто проблем очень много, вы не обижайтесь на наших людей, они говорят, что... Не, я не обижаюсь, я просто объясняю свою позицию, потому что я не могу облегчить кредитование. Меньше, понимаете, что я еще могу спросить, если не финансовая отчетность? Просто паспорт? Нет, зачем? Нет, Я вопрос у меня. СПК Куркент Азизовый, председатель. И у меня СПК только развивается. У меня, в принципе, какой-то налоговой отчетности нету. Нету, я налог плачу. Если у меня какая-то коммерческая идет оборот, я плачу налог. И у меня был расчетный счет в сельхозбанке, вот местный руководитель это скажет. И некоторые коммерческие вопросы тоже не проходили по сельхозбанку, потому что у меня я все документы предоставлял. Арендные договора и тому подобное. 10% у меня прибыли, с 10% прибыли я плачу налог государству. И почему мне нельзя было эти деньги переводить тем, людям, которые со мной арендный договор заключили, тоже не получается. Обязательно я должен был зарплату заплатить какую-то. Зарплата у меня входит в это 10%. Зарплата, это налог на зарплату входит 10%. Ну, у меня арендованные Зарплату машины. отдельно должны Да. платить. Я эти водителям перечисляю деньги на карту. Это у вас запрещено в банке. Я перешел в сельхоз, этот Сбербанк, и все прекрасно. У нас должны быть документы. Ну, документы, не знаю, но сельхозбанк тоже коммерческий банк. Это, то есть, как его, Сбербанк. Там все нормально, никаких, мы обоснований пишем, договора у нас все есть, никаких проблем. Но если документы... Не знаю, мы уже перешли по этому вопросу. А вот насчет налоговой отчетности, вот у меня предприятие, я только начинаю работать. Мне, например, чтобы получить какой-то кредит, где я возьму, например, налоговую отчетность? Ну, а что вы от меня хотите? Прямо он выдал кредит сейчас, у меня Нет, есть... я вам не прошу, мне должно быть, например, кто-то поручительство хотя бы на какая-нибудь организация, чтобы я мог работать. Я же с нуля начинаю. Тогда Ну, если он не работает, только начинает работать, где он возьмет вообще? Да. Работа-то и работает за свои средства, как-то укарабкивает. Я не знаю, он выплатит или нет. Или он завтра уйдет, создав организацию, придет ко мне, через 3 месяца ее закроет, получив кредит. Поэтому есть субсидии, гранты. Нет, но у нас же есть районная организация, которая знает, где я работаю. Я бы хотел ответить вам, если ваша СПК только начала работать, вы вновь открывшаяся СПК, да? Я не знаю, она у меня существует с 2006 года. Мы своими средствами как-то то закупали, резали скот. Мы ответим просто на вопрос. У вас СПК работает с 2006 года? Да. Значит, у вас не новая СПК? Не новая, нет. Ну, тогда вы должны предоставить отчетность. Ну, отчетность у нас есть, но Если там у вас- оборотов нет. Тогда мы разберем то, что у вас нет оборотов, вы должны обосновать. Почему у вас нет оборотов? Только откуда взять обороты, если мы как-то собственными средствами стараемся там 100 коров взяли, 50 коров взяли. Не, ну что-то вы продаете же, вы же сами себе зарплату же платите. Ну, зарплату мы платим. Ну так же не бывает, что у вас вообще ничего нету. Вы что, альтруисты там, сидите, просто смотрите. Бухгалтер нужно 50 тысяч платить в месяц. А где мне взять? Вы поймите, что мы не можем. У нас есть требования. Нет, ну вы, значит, что-то зарабатываете, если 50 тысяч бухгалтеру платите. Зарабатываем, чтобы это, как сказать, сельское хозяйство. Вот это- первое предложение вам, чтобы вам не платить 50 тысяч бухгалтеру, но при этом всю бухгалтерскую отчетность привести в соответствие, все ваши отчеты в налоговую, значит, везде по всем инстанциям пойдут, хорошие, квалифицированные. И вот наш центр, который единый центр бухгалтерского учета. Все, пожалуйста, вот он, руководитель Ревсоюза. Это делается легко. Как? В ревизионном союзе состоит законом о законе сельхозкооперации. Все СПК, СПОКи обязаны войти в ревизионный союз, иначе они ликвидируются. Вы должны войти в ревизионный союз, и заключение ревизионного союза по вашей отчетности – это достояние для всех, и для Сбербанка, и для министерства. Если у вас не хватает средств для получения гранта или получения кредита, есть
договор поручительства через гарантийный фонд. То, что вам объяснял Тимур Ахмедович. Через них можно все пробить, что вы 70%. Надо сельское хозяйство заниматься. Это сельское хозяйство. Если у вас нет средств для поставки где-то залога, есть гарантийный фонд. Есть, например, Сбербанк, который 70% ваших залогов ваших, он берет на себя. Банку достаточно. Вам не нужно, нам нужно 10% из той суммы, которую вам необходимо получить. Вот суть. Ни один раз я не смог взять кредит, потому что там всякие такие условия, которые невозможно выполнить. Лично для меня это невозможно. Понятно. Сейчас новые Огромное не каждый мелочь. Но я знаю, что я сколько раз старался, и Министерство сельскохозяйства я заходил. Я говорю, если какой-нибудь возможно, то при СПК у меня для развития что-нибудь предложите. Вы налог платите, Евгений? Вот что, конечно. Хорошо, Ну вот вам и отчет. У меня организация земли, все оформлено, везде зарегистрировано. Все есть. Только единственное, что какое-то льготное кредитование или что доступнее какой-нибудь кредит. Но вам же здесь объясняют вашу отчетность, вашу бухгалтерию, помогут вам. Ну это я понял. Но до этого не было ничего. Это только, наверное, недавно создалось. Да, недавно создали. Вот поэтому они и приехали, чтобы Объяснить все, Мы бы приехали бы еще раз, встретились бы с главами сельских поселений. Они здесь сидят. Да, если они сидят, тогда они как бы услышат. Вот для каждого вашего сельского поселения мы подготовим инвестиционный паспорт, в котором будут все ваши ресурсы прописаны. Мы сделаем такую ресурсную карту. Возможность для планирования и развития. Какие ваши предприятия могут претендовать. Вы знаете, мы иногда, вот такое выражение есть, легко говорить правду, когда всей правды не собираешься говорить. Нужно говорить, как бы постараться и всю правду сказать. Вот когда осталось до приема документов 3 дня, все побежали готовить документы или договариваться. И потом находим для себя легкий способ. Да, вот не договорились, не нашли те двери, да, или там что-то много требует. Но если у вас все будет, намного легче. Намного легче. Но давайте скажем друг правду. Но у вас же не все в порядке. Вот у меня есть СПК, я плачу налог. Значит, начинаем открывать. Сколько у вас человек работает? 1 человек. Правильно? Вы один председатель СПК там не может. Я сейчас не лично о вас, я говорю о многих. О многих. Много вещей. Надо просто попунктно разобрать это все. Если вы правильно, да, требования жесткие. Но с чего вы решили, что деньги просто так могут утечь и раствориться? Должна быть эффективность государственной поддержки. Это государственные инвестиции. Мне уважаемый выступающий, когда сказал, при закладке сада, кроме проектно-сметной документации, вам необходимы еще и технологические карты. Нет, это не касается. Закладка сада, проект сада, Да, мы сказали. нет, я сказал, что нет. Те, которые у вас занимаются выращиванием зерновых, или для них, а для тех, которые закладка сада, там только проект сада. Я же сказал, значит, вы неправильно поняли. А вот эти отрицательные контрагенты, которые стоят на учете, на профилактическом, так назовем, а их знает страна, они где-нибудь размещены, вот эти люди, чтобы мы не могли ошибиться? Нет, это закрытые источники Банка России. Знает А как, ну, допустим, он не знает... Через светофор. Светофор. В банк-клиенте вашем, по которому вы работаете с банком, каждая организация по ИНН прокрашивается цветом. Татьяна Львовна, а еще какие перспективы вообще господдержки? Смотрите, у нас действует в Российской Федерации программа развития сельских территорий. В рамках нее на самом деле и идет программа по льготному кредитованию, но буквально месяц назад Россельхозбанк с правительством Российской Федерации подписал закон о поддержке сельских территорий Кавказа, в том числе о выдаче ипотеки на ипотеки под 3% годовых на приобретение сельских домов.
Поэтому мы ожидаем эту программу «Ипотека под 3%». Это беспрецедентная ставка. Я такой за всю историю своей банковской долгой жизни не помню, не слышала. Вот. Соглашение только что подписано, сейчас это все обкатывается, готовятся документы, программное обеспечение. Поэтому, наверное, в ближайшее время Россельхозбанк Дагестана начнет выдачу ипотеки под 3%. По приобретению сельских домов. Это вот то, что у нас идет в планах, то, что мы смотрим. Спасибо. Вопросы есть еще, друзья? У вас есть дополнение, что-нибудь добавить? Еще я хотела сказать, мы сейчас тоже еще один момент, который мы прорабатываем сейчас с правительством Дагестана. Это выдача ипотеки инвалидам первой группы для того, чтобы исключить их из очереди на жилье. При этом большую часть денег субсидирует правительство Дагестана. Мы выдаем меньшую часть денег, они выдают вам сертификат, большую часть денег, до 1,5 миллиона они, по-моему, дают сертификат инвалидам первой группы, а также семьям, у которых есть дети-инвалиды. Мы сейчас разрабатываем программу, ипотеку для этой категории граждан. 10-10 она будет называться, 10%, 10 лет. 10 тысяч максимальный платеж. Даже половину нужно платить самому. Там вплоть, у кого есть, мы посчитали, у кого есть материнский сертификат, у кого есть вот этот сертификат, там ипотека, наверное, около 300 тысяч будет. 200-300 тысяч, и все, у вас жилье. Там есть ограничения единственное, по стоимости квадрата, по-моему, 30 тысяч рублей. Максимальная стоимость 1 квадрата. На сайте Минстрой совсем другой написано. Это, наверное, по поддержке молодых семей. Инвалиды там тоже. Но это вот она, этой программы. Что там написано? 850 тысяч надо платить. 750. Нет, в смысле, если 750 тысяч можно платить, но если у вас есть, это вот как раз ипотека, но если у вас есть мат-капитал, это 400 тысяч. Остальные 350 это кредит, либо свои средства. Они сейчас внесли изменения в программу, вот сейчас они ее вывесят, они разрешили мат-капиталом тоже вот эту часть 750 тысяч показывать мат-капиталом. Вот они буквально, мы встречались с Гусейновым 2-3 дня назад, он подтвердил, что все, вот они прописали мат-капитал в этой программе. Это неплохая программа, кстати, если она будет. То есть фактически, но человек снимается с очереди на жилье. То есть он пишет отказ когда-либо встать в очередь в следующий раз. Еще такой вопрос, Татьяна Львовна. Получен кредит по строительству дома. Исправно платит 5-6 лет, на 20 лет кредит получен. А каких-нибудь способов рефинансирования или оказания помощи, льготных каких-то этих моментов не учитывается? Он взял кредит, единственное, что вы можете, если вы взяли под высокую ставку кредит в другом банке, его рефинансировать. Рефинансирование ипотеки и рефинансирование вообще обычных кредитов уже, в принципе, давно действует для того, чтобы понижать ставки, когда особенно вы брали под высокую ставку берете кредиты. Больше ничего нет. Единственное, что если у вас начинаются проблемы финансового характера, то есть там вы потеряли работу и в ближайшее время не можете платить, вам нужно срочно идти в банк, а не бегать от него. Пока у меня есть возможность, я с вами могу сделать реструктуризацию задолженности, мировое соглашение заключить, чтобы дать вам возможность в течение какого-то периода, полгода или год, не платить платежи, и потом опять вернуться в график. Но если вы от меня бегаете, я просто иду в суд, получаю исполнительный лист и забываю о вас. Понятно. Спасибо. Все очень просто. Спасибо. Есть вопросы еще? Если нет, я завершу, подытожим. Во-первых, друзья, вы видите, ситуация меняется, ситуация поменялась. Мы помним, как получали кредиты и какова ситуация сейчас. Если банк пришел к нам и предлагает свои услуги, это много стоит. Раньше мы бегали за ними, ходили к ним, даже на уровне руководства района, и не могли определенный вопрос решать. Решать проблемы наших сельхозтоваропроизводителей. Сегодня банк и коллеги из других организаций и ведомств пришли к нам с разъяснениями, какова государственная поддержка, чем вы можете действовать, какие средства вы можете получать, и готовы, открыты в любое время оказать содействие нашим сельхозтоваропроизводителям. Поэтому я бы хотел все, что здесь сказано, чтобы было размещено в средствах массовой информации, дайте по 3 этим коммерческим каналам, по 2 тоже. Пусть люди наши, не все сегодня присутствуют, многие сельхозтоваропроизводители
солидных сельхозтоваропроизводителей нет сегодня. Ну, понятно, время сбора урожая и так далее, и так далее. Это было тоже вчера нам сообщили, что сегодня такое мероприятие, мы тоже не смогли подготовиться. Надеюсь, если мы пригласим, вы еще раз приедете. Поэтому очень хорошее такое позитивное совещание, диалог такой состоялся, можно сказать, даже круглый стол состоялся у нас сегодня в районе. Поэтому моя просьба, вот все выступления, они должны быть доведены до сельских поселений, до сельхозтоваропроизводителей. Мы не знаем, люди предоставляют нам, какую помощь предоставляют. Вот мы говорим, у нас комбайна нет в районе, сколько хозяйств. Мы видим, как они мучаются, старые комбайны. Когда есть субсидии, по линии Минсельхоза 6 миллионов стоит, 50% субсидируется. Пожалуйста, 50% здесь. Включитесь в банковскую систему. Можно всем хозяйствам скооперироваться. То есть и от нас тоже зависит. Мы понимаем, сельхозтоваропроизводитель действует без нас, без поддержки администрации и так далее. Но в любом случае сопровождать мы обязаны. Все сельхозпроекты, инвестиционные проекты мы и так сопровождаем. Но давайте вот вникнем сами тоже. И еще. Вот видите, господдержка, на 2018 год 58 миллионов рублей наши сельхозтоваропроизводители получили государственную поддержку. Это очень мало. Мы что-то не дорабатываем. Доведите до людей. Если в 2018 году получили около 200 миллионов, и такой перепад, эта динамика нас не устраивает. Доводите. Но в то же время сельское хозяйство развивается. За последние годы свыше 1000 гектаров посажено садов, виноградников. Животноводство развивается в той части, в горной части. Но мы это же видим. Мы видим на глазах, как пустующие земли перерабатываются. Мы видим наши предприятия. Но они работают без государственной поддержки. Это неправильно. Значит, мы виноваты. Наше управление виновато. Наши отделы структуры виноваты. Мы не доводим эту информацию. И еще такое. Вот Центр развития кооперации. Вот, пожалуйста. Готовы с вами сотрудничать, готовы вам бесплатно оказать содействие, консультативное и другое, даже отчетность и так далее, и так далее. Пожалуйста, давайте мы создадим центр, так же вы сказали, да, ваше предложение было. Савелий Васильевич, дайте предложение совместно с СУСХ, это заместитель по экономике, СУСХ, дайте предложение такого крепкого, знающего, сам, который является сельхозтоваропроизводителем, дайте мне предложение, мы найдем возможность его тоже стимулировать. Пусть занимается, или вашего работника какого-нибудь, но чтобы всю информацию доводил до сельских поселений главы.